сейчас будем молиться за нужды можно чтобы кто-то принес кошелку эту с нуждами корзинку в коридоре она. и э, вы знаете слава господу и не только нужды но и ответы да уже есть ответы и рассвидетельство. слава богу мы э, как бы свидетельствуем и ответы от Господа э, вы знаете я сегодня так читал одну историю, представьте, Израиль, да, и это 11 глава Иоанна. Израиль. Жили себе верующие брат и две сестры. И э, они уже знали Иисуса, но так случилось, что у них умирает брат в семье. Сестер звали Марфа и Мария. Умирает брат. И вот у них есть нужда. Они не хотят, видно, брат еще не был так стар. Они не хотят, чтобы брат умер и ушел, плачут. Они послали, можно сказать, гонцов Иисусу, чтобы передать, что Лазарь умер, брат их. И вот это желание их, да, желание, чтобы Христос, он был во внимании в этой ситуации. Вот. И вот наши нужды, да, мы сюда пишем нужды. И не просто так, потому что мы верим Господу, что мы и получаем ответы. И это слава Богу, по славу Ему. Вы знаете, когда пришел Иисус, Лазарь уже 4 дня. Представьте, Израиль, невероятные температуры там, высокие температуры. Человек лежит в пещере, и уже ему говорят, он воняет уже. Даже камнем был приложен, и видно, может быть, запах даже слышно было через, через этот камень. И иногда в нашей жизни бывают нужды, которые просто уже мертвые. Я не знаю, не можем найти работу, что-то в семье. Кто-то не может покаяться да, в нашей бойкости, в нашем близком окружении. Мы уже годами молимся. Вот. Уже может переходить, ну, не очень хочется молиться уже, как бы как приходит иногда неверие. Но Бог, да, Он дает в этом пример. Он сказал, отвалите камень. Потому что эта нужда сейчас будет решена. Он даже ни капли не сомневался. Но он молился, чтобы люди слышали. Да, Отцу Небесному. Ради людей он сказал несколько слов. Он знал, что Лазарь, он встанет. И вот эти нужды, они разрешаются. Да. Эта нужда, вот мертвая нужда, она разрешилась. Лазарь встал с гроба. Развязали вот эти на нем пелены все, и он ожил. И слава Господу, что Господь своим примером нам показал, что мы не должны сдаваться ни в чем. Молиться, просить у Господа, да? Самая тяжелая ситуация. Человек уже был практически на том свете. И Бог воскресил. Он воскрешает сегодня каждую нужду. Он не поменялся. Он ходил в физическом теле, сейчас сидит по правой стороне, и он неизменный. Он обратно же отвечает на наши нужды, только уже не с нами, как близко, а с небес. Помолимся. Дорогой Господь, Ты видишь, что пишут нужды Отец Небесный, да и благодарение есть Отец Господь Божий Иисусе. Ты знаешь все, и каждого сердца, и каждую нужду, кто написал, Отец Небесный, здесь. Боже, помоги. Молим и просим Тебе, воскреси эти нужды во имя Иисуса Христа. Пусть они будут во славу, во благо Твое, Отец Небесный Иисус. Господи, прошу Тебя, разреши, Отец, кому нужно здоровье, здоровье, работы, работы. Кому в семье нужно помочь, с семьей, кто, кто писал о покаянии, Отец Небесный. Пусть эти люди покаятся, Отец Небесный, Господь, Божий Иисус, и будут наследниками неба, Господи. Молим и просим Тебя, Отец Небесный, Господь, и благодарим, Отец Небесный, и будем благодарить, что эти нужды здесь будут разрешаться во имя Иисуса Христа. Амен, амен, амен. Аллилуйя, слава Тебе, Господь. Я верю, что будут ответы, еще больше будет ответов. На каждую нужду, которую мы здесь промаливаем. Потому что одно дело мы молимся дома, а здесь такое вот много нас. Когда много нас и мы молимся, тогда они быстрее разрешаются. А вот, чаша молитвы она переполняется, потому что нас здесь человек 40 молится, 30. Но это, это, это много. Это хорошо, когда от одного а от двоих десятки тысяч, да, а нас здесь больше. И мы, когда воздаем хвалу, Бог по-другому смотрит, вот, по-другому Он отвечает. Так что слава Господу. И у нас сейчас будет хорошее время. Мы протестантская церковь. У нас нет проблем давать десятины. И слава Господу, что мы как бы пришли на это, да, что десятины мы можем давать. И знаете, Малахия пишет, что принесите в дом все десятины, да? Он дает возможность, дает возможность, может кто-то забыл какую-то десятину, он дает вот там в этом Писании возможность принести дополнительно десятины, все десятины, да? Может кто-то забыл какую-то в прошлом году или позапрошлом, бывает такое, да? Но обратно же Бог подстекивает, чтобы мы контролировали это, да? Поэтому Он дал возможность узнать все, какую принесли, а какую не принесли. Вот, поэтому Он говорит в Малахии, принесите все десяти. Вот. И я не о десятинах хотел сегодня говорить, о пожертвованиях, о жертве, потому что жертва, это как бы, знаете, это, может быть, чуть жалко, но сверх того дают. Да? Вот. Бог приходит на жертву, знаете. Когда огонь с неба сошел у пророка, да, там было много пророков, но ничего не помогало, огонь не сходил с неба. Но когда тот правый пророк пришел и помолился в этом завете, такая интересная история, огонь с неба сошел и пожал. Чистое сердце вот, было у него, и Бог сделал очень интересное чудо. Вот. поэтому, как Божье Слово говорит, я бы хотел заглянуть все-таки в Писание. Вы знаете, от Иоанна обратно же, 13 глава, 29 стих. Как у Иуды был ящик, то некоторые думали, что Иисус говорит ему, купи, что нам нужно к празднику, или чтобы дал что-нибудь нищим. Знаете, у Иисуса, у Иисуса был казначей, да, человек, который не коробочку носил, как у нас. Это естественно, потому что нас немного, а за Иисусом ходили тысячи. Я смотрел, сегодня себе прокручивал, как это все было у него, у него ящик для денег был. Потому что если бы у него было, за ним ходило 30 человек, ну так коробочка бы была, да, как у нас, допустим, две коробочки. Вот. А там был ящик. Ящик это большой такой, вот, сундук. Вот. И туда клали вот эти тысячи, которые ходили за ним. Вот, во славу Господа, потому что хотели благословить. И вот да. хорошая мысль у апостолов была. Они подумали, праздник скоро. И знаете, наши финансы, когда мы сеем, мы тоже сеем частично идут на праздники. И у нас скоро праздник. 18 мая у нас три года День Рождения Церкви. И со щедростью, с хорошим сердцем мы сеем на этот праздник тоже. Потому что частички этих финансов, они идут, нас благословляют потом, и мы что-то покупаем. Да, вот как они. Они подумали, что надо все купить для праздника. У нас вот тоже брат есть. Который тоже купит что-то вкусное, вот. слава Господу, так как финансы собраны, и мы доятели, и мы можем сделать праздник, это действительно хороший да, пикник. Мы будем общение, будет слово, будут какие-то игры. И, естественно, будет какой-то пожарим барбекю, чтобы это было все красиво, сытно вот, знаете щедрость в сытости э, Иисус полна благословлял, потому что писалось, да, они еще собирали карабан вот, на ужин, наверное, оставляли себе, вот, так что ну, никто не был отделен вот. у Бога все посчитано все просчитано вот, и мы как бы со Щедрыми сердцами мы даем Господу, а Бог Он знает, на что, когда, как распорядиться деньгами, чтобы мы были в благословении и чтобы действительно наши праздники они были счастливы, радостные, благословенные. Слава Господу. Сеем с радостью.